А теперь апостол Иуда ободряет всех нас. Сперва он объяснил немного, затем он привел примеры, чтобы мы не поступали таким образом, а затем он поясняет и ободряет нас. А вы, возлюбленный, стих 20, назидая себя на святейшей вере вашей, молясь Духом Святым, сохраняйте себя в любви Божией, ожидая милости от Господа нашего Иисуса Христа для вечной. Наша зиждется на личности Иисуса Христа. И в этой вере мы должны ободрять и назидать друг друга. О, друзья, в мире много искушений. И дьявол пытается подкосить устои нашей веры, разбить нашу веру. И для того, чтобы такого не случилось, ни с кем из нас мы должны ободрять друг друга. Если мы видим, что кто-то начинает сомневаться, кто-то начинает падать в вере, мы должны подойти и сказать, брат, что с тобой? Могу ли я как-то помочь тебе ободрить тебя в твоей вере, поскольку вера нужна в жизни? Мы были в колонии недавно в Латвии и проповедовали, свидетельствовали там. И начальник колонии подошел и говорит, желаю вам крепкой веры в Бога. Друзья, если мир, власти начинают осознавать, что вера нужна людям в жизни, тогда мы также должны понять, что вера нужна и нам. И давайте, друзья, не будем постоянно подтачивать друг друга, постоянно критиковать друг друга, постоянно бить друг друга постоянно, знаете, упрекать друг друга и поносить друг друга. Будем ободрять друг друга в святейшей вере. В святейшей вере. И это очень, очень важно. Более того, будем молиться Духом Святым, сохранять себя в любви Божией, ожидая милости от Господа будем сохранять себя в любви. Любовь покрывает множество, массу грехов. Очень легко найти какую-нибудь слабую сторону в любом из нас. Очень легко. Но любовь покрывает множество, массу грехов. И мы будем, друзья, любить друг друга любовью Божией. В послании есть у меня одно, коротенькое, что я хочу сказать тебе. Ты оставила первую любовь. А затем он опять переходит на положительные часы. Хотя, когда мы начинаем критиковать, так мы рубим с плеча. Не правда? Рубим с плеча, забываем о милости, о любви. Мы как начнем рубить, так и рубим, пока тот бездну не лежит. Будем любить друг друга любовью Божией. Будем ожидать милости от Господа, Иисуса Христа, для вечной жизни. И когда Библия говорит о вечной жизни, она не только говорит о количественной жизни, то что жизнь вечная будет продолжаться без начала и конца, это говорится о качественной жизни. Бог дает нам частицу своего естества. Это, естественно, не делает нас божествами, но это дает нам возможность жить по принципам и заповедям Божьим. Однако многие уклонились от благодати и стали жить искаженным образом, и за это они были наказаны. А я говорю, чтобы вы жили по благодати любви и ожидали милости наши от Господа Иисуса Христа. Может быть, вы считаете, что вы не можете так жить? Я напомню вам, что вы можете. И слушайте, что он говорит апостол Иуда, могущему же соблюсти вас от падения и поставить перед славою своей непорочными в радости. Вы считаете, что вы не можете устоять на верном пути? Даже со всеми этими, знаете, искушениями, которые приходят вашу церковь, возможно, посредством тех, кто проник и начинает искаженно трактовать Евангелие и благодать, он говорит, могущий, то есть Бог, сохранить вас от падения. Он может сохранить вас от падения и поставить перед славою своей непорочными в радости. Друзья, как прекрасно то, что Бог может не только сохранить нас от падения, Он может довести нас непорочными к славе своей. Дело в том, что в настоящее время Бог рассматривает свою церковь с точки зрения вечности, такой, какой она будет вечности, и Он не видит в нашей церкви, Он не видит в Викторе, Он не видит в Ярле, Он не видит ни в ком греха, поскольку все мы прощены и все мы оправданы праведностью Иисуса Христа. И когда Бог смотрит на нас, тех, кто живет в этом мире, Он смотрит на нас через Иисуса Христа и Он видит нас непорочными и прославленными уже. Давайте, друзья, оправдаем наше призвание. Давайте будем жить так, как мы призваны и тому, к чему мы призваны, поскольку Он может нас сохранить от падения и поставить непорочными. Я хочу призвать всех вас, дорогие друзья, чтобы мы жили достойно нашего призвания и жили по Слову Божию и не разрешали дьяволу сводить нас с пути. Останемся верными ему. Встретимся перед престолом благодати. Аминь. Аминь. 24. с этой чудной красотой, э, который Бог создал. И вот по, по дороге сюда, чтобы попасть вовремя на это собрание, в которое мы не попали вовремя, вы извините нас, что мы опоздали, э, я подумал, вот еще один день прошел. Прошел день, который больше никогда не возвратится. Подумайте, мы провели, который вы оказали нам. И также за власти здесь, которые приняли нас и так добросклонно отнеслись. Ведь это чудо, о котором мы молились. Вы молились, мы молились. Я знаю, что сотни тысяч верующих на Западе... Молились ибо и именно о том, что мы начинаем видеть. Не думайте, что это конец. Это только начало. И то, что Господь еще <связано> сделает для этой страны. Слава Господу, мы, мы начинаем видеть только капельки, но будет дождь и будет ливень. Слава Господу. И мы увидим величайшее чудо перед тем, как Господь придет. А брат <связано> <связано> Иосин Николаевич прочел Верные слова нашего Господа о том, чтобы мы в Иерусалиме, по всей Иудеи, в Самаре и до кого Отца. И вот только в нем сказано в Евангелии от Иоанна в пятой главе, после всего был праздник иудейский, и пришел Иисус в Иерусалим. И как вам известно, что каждый э, еврей мужеского пола, начиная с 12 лет, э, должен был посетить вот эти три праздника э, в течение одного года. Э, национальным праздником. Когда-то он имел религиозный... Э, э, Десятниками или адвентистами, как бы мы ни назывались, православными. Но когда мы делаем нажим на эти названия, тогда это доказательство, что мы потеряли значение самого праздника. Скажем, праздника Пасхи. И вот Иисус Христос приходит на этот праздник иудейский в Иерусалим. И там э, говорят, что было по, по крайней мере миллион человек. Ну, праздничный день, о чем э, шло дело там. Ну, люди встречались, беседовали, радовались, смеялись и так далее. И вот Иисус Христос подумал, что, бы, что Он пошел бы в храм в Иерусалиме, при которой было пять э, крытых ворот. Почему Он туда идет? другие бы избежали это место. Почему? Потому что в следующем стихе сказано, что здесь лежало великое множество больных. Например, когда, если мы идем отдыхать куда-нибудь, мы идем на лоны природы, мы хотим отдохнуть, мы не идем куда-нибудь в больницу, чтобы увидеть этих больных. Зачем? А Иисуса Христа влечет туда, как магнит, тянет и вот туда, где и сохшие...